1649 было получено сообщение о загорании дворовой пристройки по адресу улица Елизаветинская 1. По прибытию первого подразделения к месту вызова было выявлено, что открытым пламенем говорит э, одноэтажная дворовая пристройка. и есть угроза распространения огня под кровлю двухэтажного жилого дома и развития пожара по крыше здания и в квартире второго этажа. Был дан повышенный номер, ранг номер 2. Было создано два оперативных участка. Работало 6 единиц основной техники и одна специальная. Огнетущие средства подвались в пяти направления. Три водяных ствола на тушение кровли. Один ствол в составе газодымозащитной службы на тушение домашнего имущества э, квартиры второго этажа. И один ствол на тушение дворовой пристройки первого этажа. Причина и убыток устанавливаются. Старший помощник начальника дежурной смены оперативно-коррекционного центра Главное управление Государственной службы чрезвычайной ситуации майор Дурягин Алексей Владимирович.